Всем привет! И вы на канале Ксюля. Сегодня мы вам покажем, как мы будем лепить из глины, на чайник. Ну, мы приступаем. Берем нашу глину. Она очень дешевая, да, Полин? Но прежде чем мы продолжим, поставьте нам, пожалуйста, лайк. Подпишитесь на мой канал Ксюля. И поставьте колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Да. Начинаем дальше. Продолжаем, то есть. Полин, сиди смирно. Да я не могу. Сначала мы должны слепить комочек. Большой комочек. Знаете, только прежде чем вы будете пить чай из этого чайничка, вы должны будете в духовке, когда он будет готов, его согреть, а потом пусть он уже высохнет, понятно? Потом как раз бактерии все уйдут из этой глины, и вы можете даже из своего самодельного чайничка пить чай. Представляете, как будет здорово, да, Полин? Так, вот такие у нас комочки. Теперь нам надо сделать у них дырочки. Кстати, мы с Полиной, если вы нас давно смотрите, знаете, что мы берем глину на серебрянке, которая находится в Оржеве. Мы потратили очень много времени, да, чтобы донести. Да, и там находится синяя глина. Да, Полин? Вам, наверное, плохо видно, но вот тут вот синяя глина. Вот. Немножко даже. Да. Это я нашла, вот такую вот. Да, наверное, я только Полине помогла. Знаете... Нет, вообще я сама собирала эту глину. И я тоже вообще-то. Голубую глину я собирала. И я тоже. Чуть-чуть. 5 комочков это чуть-чуть, Полине. Кстати, мы с Полиной берем очень много глины, мы носим ее ведрами, нам очень трудно все это носить. Мы можем показать, какое ведро. Не надо, Полин, но они правда очень большие, мы покажем вам в конце, так бы мы могли не тратить свои силы. Мы с Полиной еле как донесли это ведро. Нам было очень трудно, у нас спины не дорвались, у нас даже с Полиной ноги заболели, да, Полин? И мы снимаем для вас с больными ногами. Именно для вас. Если бы не вы, наши дорогие подписчики, мы бы просто легли сейчас и отдыхали. А мы ради вас все снимаем вот это, да, Полин? Так, дальше что мы лепим? Подожди, Полин, нам нужно сделать побольше чайничек, я думаю. Мы будем делать чайничек немножко больше. Знаете, если мы сейчас не успеем все сделать, то выйдет вторая часть. Ссылочка будет в описании, но в конце мы скажем. Да, Полин? Если что, ссылочка у нас всегда будет в описании. Вы лепите чайник, как вы делаете, как вы смотрели? Смотрите, вот, у нас такой комочек, и дальше мы там должны проковырять дырочку, да, Полин? Да, дырку. Как, вы можете начать, как делать вазу. Как мы делали вазу в том видео. Помните? Да, Полин? У нас так смешно получилось. У нас с Полиной, короче, те, кто не смотрели, тоже будет ссылочка в описании. Ссылочка в описании. У нас прям там так здорово получилось. У нас там были такие вазочки смешные. У меня вместо вазы получилась карандашница Мишка. Да. И мы немножко перепутали. Оказалось, чтобы засохло все, надо 2 дня. Простите, мы уже вам тогда сказали, мы новички, только узнали, сразу вам говорим, да, Полин? Вот, сразу вам говорим, как мы только узнали, да, Полин? Давайте поработаем в тишине, потому что... Нет,
Мы не будем работать в тишине. Даже если твои бабушка с дедушкой услышат, это ничего, Полин. У Полины мы сейчас дома, у нее бабушка с дедушкой, и ей не разрешают снимать видео. Мы втихаря все это снимаем. Поэтому простите, если мы так тихо говорим, но нам правда нельзя. Да, Полин? Но Полине нельзя. Ну, вообще мне можно. Полина не хочет об этом говорить. Да. Смотрите, сейчас мы промазывать все это будем, Полин. Да, потому что надо тоже помазать. Да, даже если вы что-то не будете слеплять, то обязательно мажьте. Мы об этом говорим в том видео, где мы делаем вазочки. Ну, и карандашницы. У меня получается какой-то, Смотрите, должно все это выглядеть вот так, вот. Смотрите, внутри, вот. Ну, должно донышко быть такое нормальное, толстое. Да, толстое, иначе у вас все может свалиться, сломаться, да, Полин? Когда вы будете снимать, потому что глина очень сильно пристынет. Да. Развалилось. Нет, у меня не развалилось, у меня донышко свалилось. Да. Я его переделала. Смотрите, поэтому старайтесь делать потолще донышко. Полин, не пачкай меня своими руками. Не пачкай тебя. Так, ну, я продолжаю, наверное, уже. Вчера меня пачкал, помнишь? Ну, у меня локоть будет весь. Ну как, Полин, у тебя? Покажи. Вот. Зрителям. Покажу сейчас. Оп, донышко. Смотрите, потом, когда вы слепили, как у Полины, кружок, ой, надо идти на заужение. Вот так, видите, делать меньше донышко. Нет, должно быть большое. Нет, наоборот, наоборот, Полин. Там немножко идет на заужение, если ты не видела. Да, поэтому идем на заужение. Полин, иди на заужение. Жалко, у нас нету гончарного круга. Сейчас бы мы накрутили такое, да, Полин? Сразу бы уже у нас все было готово. А так нам надо прямо вот идти на заужение руками. Пишите, пожалуйста, в комментарии, что нам еще снять. Да, мы будем очень рады читать комментарии. Обязательно поставьте лайк, если хотите продолжение. И давайте наберем под этим видео 10 лайков, тогда выйдет вторая часть. Да, Полин? Если мы, то есть, наберем 10 тысяч. 10, просто 10. Ну, 10. Если вы наберете 10 подписчиков, то 10 лайков, Полин. Ну, 10 лайков. Полина ничего не знает. Не обращайте внимания. Я путаю просто. Потому что она только в первый раз снимает видео. Вообще это второй раз. Второй, ну да. Ведь Ну, мы вообще уже снимали. 5-й. Я снимала до того. Да, но она, похоже, все забыла, она ничего не знает. Ведь я блогерша давно уже. Я тоже блогерша. Ага, Полина, ври больше. Полина снимает только 5-й раз, ну, это не блогерша. А ты сколько? Я 30-й. Ну, конечно. Да, ты ведь не видела. Ну что ж, должно получиться вот так. Я все обмазываю. Вот, заужение, видите? Вот. Ну, и мы продолжаем. Да, Полин? Мы продолжаем, у тебя закончилось все? Полин, что ты делаешь? Полин, не надо облеплять глину. Просто иди на заужение. Я ее делаю. Ты свое делай, а я свое буду. Смотрите, дальше мы с вами будем делать носик. Полин, не оглядывайся. Я просто оглядываюсь, что такое. Я же знаю, что ты смотришь, нет? Твои бабушки или дедушки. Так, ну продолжаем делать носик. А где собака? Уехала в Америку твоя собака. Ксюш. Ну, продолжаем дальше лепить. Ну и у нас получается очень красиво. Смотрите, чтобы слепить носик, мне кажется, он труднее всего лепится, труднее даже самого чайника. Смотрите, мы вот так скатываем колбасочку. Полин, не повторяй, пожалуйста, за мной. Ты сама сказала, каждый лепит свое, а каждый свое, Полин. А ты повторяешь за мной. И проковыриваем там дырочку. Полин, не повторяй за мной. Я не повторяю, даже на тебя не смотрю. Так, проковыриваем дырку. Как
что у меня не получается, что Конечно, ты неправильно делаешь. это у тебя неправильно. Смотри, Сначала надо не с носика начинать. Полина делает свое, мы свое, ребят. Полина ничего не знает. Так, смотрите, мне кажется, легче сделать так. Катаем большую колбасочку и вот так рогаликом закрываем и оставляем вот такой промежуточек маленький. Видите? Маленький промежуток такой. Дальше облепляем его просто глиной. Облепляем. Главное, смотрите, чтобы он не закрылся наш носик, то есть не слепился вместе со второй половинкой. Посмотрите обязательно, потому что это, да, очень трудное задание, носик сделать. Меня один раз попросили, я еле как его сделала, носик этот. Смотрите, у меня ничего, видите, не закрылось. У меня только вот, я глиной там внутри облепила, вот, видите? Глиной облепила, а так-то все осталось. Но вам не видно, плохо видно, то есть. Смотрите, вот я смотрю, все. И теперь я залепляю даже ту сторону. Сейчас мы с вами проковыряем дырочки с вот этих сторон. Вот с этой стороны и с этой. Чтобы когда вы наливаете чай, чтобы у вас там вода проливалась. Смотрите, вот те, кто хотят пить чай из своего чайника, особенно будьте внимательными, чтобы у вас ничего не слепилось. Там у меня маленькая дырка осталась. У меня ничего не слепилось. И это хорошо. Я, наверное, сделаю чуть побольше. Знаете, как это сделать, чтобы у вас ничего не закрылось? Просто тихонечко вот эти места растягиваете. Вот эти места. Не вот это тянете, потому что у вас тогда может закрыться все. И все, вода не будет поступать. Именно за вот эти тяните, пожалуйста. Тогда у вас станет носик больше. А кого и такой размер устраивает, то пожалуйста. Сейчас мы будем изгибать носик. Те, кто не хотят, не делайте. Но я, наверное, изогну. Все получится. Так, я изгибаю тихонечко. Хоть бы у меня там ничего не закрылось. Ладно, так, обмакаю вот эту детальку в воде, чтобы она прилипла хорошо. Полин, ты что не разговариваешь-то? Показывай, что ты делаешь. Я потом покажу. Полина делает носик. Полина сегодня что-то не в настроении. Полина сделала ручку. Я, наверное, вам расскажу, как сделать самый лучший чайник, потому что Полина почему-то не говорит. Смотрите. Теперь мы тут вот проковыряем дырку. Да, Полина? Так. Вот. Так. Ой. О, это даже хорошо, смотрите. У меня проковырялась дырочка. Вам плохо видно. У меня проковырялась дырочка, и прям хорошо очень все выглядит, потому что оно оторвалось вместе с открытой дырочкой. Вот, смотрите, со второй стороны тоже дырка. И там уходит туда. И поэтому у меня будет поступать вода. Теперь мы в нашем чайнике проковыряем вот эту дырочку и влепим туда наш нос. Носик. Так, проковыриваю. Оп, сейчас. О! Сегодня у меня так все хорошо получается. У меня прям все проковыривается. У тебя как? Полин, покажи. Потом покажу. Ну, покажи. Потом покажу. Ксюша! Вот. Смотрите, какой у Полины чайник. Так, вот, я проковыряла дырочку. Видите? Вот, наша дырочка. И сейчас я вставлю туда наш носик. Нас позвали. У меня все получается вот. Теперь Вы ручки-то в ведре тогда мойте. Мы будем, конечно, не будем раз мыть. Но потом, когда это, по-моему, в ведре. Вот.
влепляем вот в эту дырочку. Простите, наши дорогие подписчики, это вот Полинина бабушка пришла. Извините, пожалуйста, что мы отвлеклись, но вы должны нас понять. Простите, пожалуйста. Ну, это Полинина бабушка. Извините. Ну, мы не виноваты, то что она нам мешает. Да, Полина? Ничего страшного. Да. Обязательно поставьте лайк. Если вам нравятся наши видео с глиной, да, Полин? Полина очень обожает лепить из глины, да, Полин? Вот, у меня вот так получается. Ну что, красавица, можно посмотреть, чем вы занимаетесь? Да, Да. Получается? да, все получается. Как хорошо у вас получается. Ты смотри, чашечки и чайники. Ну, только не перепачкайтесь, молодцы. Хорошо, мне нравится. Да, нам тоже нравится, да, Полин? Чайничек у вас. Ну, слепите тогда чашечки, откуда чай пить, да? Ну, конечно. Ну, правильно. Потом что еще можно сделать? Собачку какую-нибудь слепить, слона, да? Кошечку. Давайте. Вот. Это был Полинин дедушка. Простите, как видите, у нас не сразу пришли, да, Полин? Но мы не виноваты, да, Полин? Да? Ничего страшного. Смотрите, берем глину и катаем колбасочку. Это наша ручка. Окунаем снова в водичку. Вот так. Смотрите. Похоже ушко. Слоник. Ушко слоника. Ты что делаешь? Чашку слон? Да? Это не чашка. Чайник. Полина делает чайник слон. А у меня будет чай. Слоненка. Да. А у меня будет чайник лисичка. Дальше сгибаем вот так и прилепляем. Да, Полина? Ксюша. Продолжаем лепить. Вот. Так, вроде все получается у меня. Как слепить? А у тебя, Полина? Да, все получается. Только Полина ушко не не может получается. почему-то слепить ушко слоника, да, Полина? Я не знаю, как оно выглядит. Напишите в комментариях Полине, пожалуйста, как выглядит ушко слоника. Ну Я или знаю, пришлите как. фотографию. Знаете, если вам что-то нужно, чтобы мы показали вам, как делается это из глины, то обязательно напишите нам в комментариях, да, Полина? Тогда мы обязательно это прочитаем с большим удовольствием и это сделаем, снимем. А те, кто не заметили, как мы это сняли и не посмотрели, значит, мы скажем тех людей, кто нам это прислал, и скажем, что ссылочка в описании. Да, Полина? Что Ты ты? умеешь лепить? Ну да. Ушко слоника. Можешь лепить? Ну давай слеплю. Да, Полина не может слепить ушко слоника почему-то. Давайте я отставлю немножко ведерко в сторонку, чтобы вы видели, какие у нас чайнички получаются. Да, Полин? Сейчас я буду Полине лепить ушко слоника, слоненочка. Ой, что-то тучки намечаются, как бы дождя не было. Но мы под крышей сидим, да, Полин? Нам дождь нипочем. Да, Полин? Держи ушко слоника. Да. Напишите, похоже ли это на ушко слоника? Я не знаю. Но ушко слоника очень трудно лепить.
Она вообще не похожа, она на кота похожа. Не знаю. Так, смотрите, как у меня получается. Чайник, ручка, носик. Там. Похоже, как из древних чайников. Да, да. Это у Полины собака. Простите. Кому она там лает? Ну, а мы продолжим лепить, да, Полина? Так, ну у нас красиво выходит, как думаешь? У меня тоже Я, наверное, уже начинаю лепить крышечку. Смотрите, для крышечки нам понадобится комочек глины по размеру. Сейчас будем смотреть, какой размер. Мне кажется, самое трудное, что было в этом чайнике, так это носик и крышечка сейчас будет. крышечка. Да. Она сложная? Да, потому что надо подбирать по размеру, вылепливать все. Мне не сложно. Я не Она знаю. сложная. Напишите, мы будем все по подробностях рассказывать, да, Полин? Смотрите, тем, кому надо показать. Смотрите, вылепливаем как блинчик. Все наверняка умеют лепить блинчик. Вот А такой. зачем тебе блинчик? Это крышечка будущая, если ты не знаешь, Полин. Я же крышечку леплю-то, наверное. Я думаю, ушки. И измеряю по размеру. Так, мне надо немножко больше. Смотрите, только вы сразу не налепляйте на чайник, прям не прижимайте, потому что иначе это прилипнет, да, Полин? И если вам понадобится Ты открыть, неправильно то сделала. вы уже не вылепите. Ты неправильно сделала. Как-то. У тебя вот это, вот видишь, как неправильно идет, у тебя неровно, надо чтобы А я ровно. так и хотела, чтобы было так изогнуто, так красивее. Мне так нравится, Полин. Так, у меня все по размерчику. Сейчас я вам покажу. Смотрите, вот так должно по размеру подходить. Крышечка. Так, все, размер я узнала. Так, отлепляем крышечку. Да, Полин? Ты когда крышку будешь делать-то? У меня это крышка. Посмотри, покажи. А что, нормально крышка? Да. Ксюша, посмотри на свое. Ну как? Ты ведь даже не показала, как это сделать. Как И это что? сделать? Ведь, может, они захотят, как и у тебя. А ты что-то сегодня не разговорчивая почему-то. Ну, потому что. Так, сейчас мы не обмакивать будем эту крышечку, а просто руки обмакивать и ее тоже обмакивать руками. Дальше у меня будет лисичка. Дальше я леплю лисячие ушки. Кому хочется, например, зайчьи ушки, то лепите зайчьи, да, Полин? А те, кто хочет, как у меня, лисячие, да, Полин, то лепите, как у меня, да, Полин? Смотрите, лепим как треугольничек такой, остренький прям. Вот такой, смотрите. Да, пока похоже на кошачье ушко, но Я сейчас уже все слепила. будет Когда ты готово на рассказывала. лисячье. Ну, так. Зато, Полин, ты ничего не рассказала и даже ни с кем не поговорила. И даже не объяснила, как лепить. Хотя у нас уроки по глине. А ты ничего Ты не сама рассказала. объясняешь, зачем? Сейчас будешь меня просто Ну хорошо, рассказывай дальше ты. Не буду. Рассказывай сама. Да, Полин ничего не хочет. Хотя сама просила сниматься. Я не просила. Она меня заставила. Она сейчас Нет. неправильно говорит. Она Не меня... верьте Полине. Она Она вчера- то передумывает, Нет, то хочет. я придумала, потому что я не хочу. И она меня заставила. Я Полину вообще не заставляла, правда. Заставила. Ну вот. Заставила. Ну вот. И смотрите, какие ушки у нас получились. Висячие прям. Вот. Посмотрите. За них мы будем браться и открывать крышечку.
смотрите. Вот. Ну вот, наш чайник готов. Напишите, у кого чайник получился лучше и кто вам больше понравился. Лиса или слоник. Вот. Напишите обязательно. Не молчите, давайте эмоции. И я с Полиной обещала показать, какое мы таскали ведро, хотя Полинка наверняка забыла. Вот. Сейчас я вам покажу. Мы старались именно для вас. Вот такое мы ведро целое набрали и тащили. Вы представляете, как это тяжело? Это где-то 5 килограмм. Да. Больше 5 Ну что килограмм. ж, а мы на этом закончим. Всем пока-пока и до новых встреч. У нас скоро выйдет новая серия, как мы будем лепить посуду всякую разную. Мы решили лепить не только чайники с Полиной, но и посуду. Кстати, слепить чайник придумала я. Вообще мы вместе. Ну, помнишь, ты сегодня встала, а я сказала: Полин, я придумала, что мы будем лепить чайник. Так что это придумала я. Всем пока-пока, до новых встреч!